Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем наш сённяшні эфірны дзень з варшаўскай студыі Еўрарадыё. Так ужо атрымалася, што больш наш сённяшні эфірны дзень прысвечаны нейкім культурным падзеям, мерапрыемствам, ідэям і гэтак далей. Ну, тым не менш, усё адно, як бы там ни было, усё гэта звязана тым ці іншым чынам, але з тым, што адбываецца ў краіне, вакол Беларусі і за яе межамі. Такім чынам, сустракайце. Сёння ў нас у гасцях у нашай варшаўскай студыі рэжысёрка Даша Брыян і прадюсерка Мария Крук. Добрый день, шановные девчаты. Добрый день. Добрый день. Спасибо вам огромное за приглашение. Дякуй вас, прыемна бачыць у нашай студыі. Ну, адразу вам скажу, што запросілі мы вас не проста, каб з прыемнымі людзьмі пагаварыць на нейкія культурніцкія тэмы, а з нагоды. Гэтую нагоду вы нам і далі, таму што як это называецца ваше мерапрыемства? Арт-праект. Але чаму арт-праект? Наколькі я ведаю, у межах гэтага арт-праекту будзе показана 12 арт-фільмаў. Ну, цягне на такі нармальны фестываль. Ці не? Ввогуле, раскажыце пра ідэю. Што гэта? Ці плануецца? Ну, ці маем мы зараз справу з паўнавартасным новым фестывалем, кинофестивалем? Ну, начнем с того, что мы с Дашей знакомы достаточно давно, и нас объединила когда-то наша белорусская революция. Еще год назад мы сделали первый совместный арт-проект по сценарию Даши как режиссера и меня как продюсера совместно с коллективом «Венок 2.0». Это проект, который запускался также в Минске, но, к сожалению, пока не был продолжен. И так сложилось, что меня задержали, вся команда была под угрозой, и все ребята были вынуждены уехать в Варшаву. И сейчас уже спустя год мы вместе, и чувствуя то, что мы хотим бороться так, как мы чувствуем, а это искусство, и учитывая то, что мы кинематографисты, у нас есть силы, есть желание, есть вдохновение помогать Беларуси бороться за нашу свободу, мы решили сделать арт-проект, который будет включать в себя 12 шорт-фильмов о белорусской революции в поддержке белорусов в первую очередь и тех событий, которые произошли еще год назад, начиная с 9 августа, и те, которые происходят по сей день. Да, в общем, как сказала Маша, все верно, наш проект, мы планируем в рамках этого проекта делать не только, почему это не фестиваль кино, да, потому что в рамках этого проекта будут не только фильмы, мы также планируем выставки, мы также планируем какие-то, возможно, поэтические вечера в том числе, то есть мы хотим сделать его таким масштабным, потому что мы постоянно подчеркиваем то, что мы очень хотим продвигать культуру Беларуси даже за пределами Беларуси. Мы хотим, чтобы о Беларуси продолжали говорить, о ситуации в Беларуси продолжали говорить. И да, собственно, именно в этом цель нашего проекта. То есть не только поддержка белорусов, которые продолжают сражаться за свою свободу, но также такой культурный манифест. Да? То есть мы как художники, как режиссеры, продюсеры и творческие люди, мы также этим проектом хотим отстоять свое право на свободу выражения своих чувств и эмоций через искусство в том числе. То есть это одна из наших задач. И, конечно же, большой вклад. Мы очень хотим продолжать распространять информацию о том, что происходит в Беларуси, показывать людям, что... В общем, мы очень хотим, чтобы Беларусь ассоциировалась у людей не только как последняя диктатура в Европе, да, но также, чтобы у людей возникала ассоциация с тем, что в нашей стране очень много талантливых ребят, которые продолжают творить, которые хотят творить и которые хотят продвигать культуру Беларуси, даже если в данный момент они, к сожалению, находятся не на своей родине. И, кстати, почему название вообще арт-проект Revolution? Потому что слово Revolution, оно, в принципе, имеет достаточно громкий и такой экстремальный смысл. Но учитывая то, что у нас в нашем логотипе выделено слово Evil, если перевернуть его, то это Love, то здесь идет прямая отсылка к тому, что белорусы — это светлые люди, к тому, что это светлая революция. Тут сразу отсылка к тому, как мы там становились на скамеечке, снимая обувь, и другие творческие, амбициозные вещи, которые творили белорусы во время революции.
плюс отсылка к Марии Колесниковой, к ее известному знаку сердечко. И в логотипе есть также достаточно специфический шрифт. Это цепи солидарности. Это то, что мы объединялись вместе, и наши там известные сцепки, как мы друг за друга держались и так далее. Поэтому в нашем значении Revolution — это светлая революция, где мы выделяем значение любви к Беларуси, к нашим друзьям, к нашим коллегам и к тому, что мы делаем, и к тому, как мы это проживали на самом деле. И очень хочется, чтобы об этом знал весь мир. Да, то есть мы подчеркиваем ненасильственный характер революции со стороны мирных граждан Беларуси, потому что это все равно одна из таких основных характеристик, наверное, белорусской революции, это то, что протест до самого конца со стороны граждан оставался ненасильственным. Ну от як ад самага фактычна пачатку падзеяў у Беларусі 20-го года казалі, што гэты пратэст мае жаночы твар, так оказывается, гляжу на вас і прыходжу да высновы, што і працяг гэтай барацьбы мае такі прывабны жаночы твар таксама. Але давайте, можа быць, крыху вот можа не тое, што пра іншае, а шырэй. Даша, а вот все ж таки вы будзе прадстаўлены ваш фільм. Так. Вы яго пачалі здымаць яшчэ падчас тых падзеяў? Да, мы его снимали в ноябре 2020 года, и сценарий писался была цепь к событиям 2020 года, вот ноябрь, да, август, сентябрь, октябрь, ноябрь. То есть у нас тогда еще было очень много надежды на скорое разрешение ситуации в тот момент. И вот когда случилось задержание Маши, да, мне пришлось выехать с этим фильмом срочно за 2 дня в Варшаву. И здесь я очень долго не могла с ним ничего делать, я не могла его ни монтировать, потому что у меня не было такого же ощущения, как в момент создания, то есть у меня уже были абсолютно другие чувства, я уже не чувствовала, что то, что я сделала, актуально, что оно честно, что я чувствую точно так же. Плюс Маша была под угрозой, я не понимала, что с ней происходит, и когда она уже приехала в Варшаву, мы это все обсудили, и мы решили, что этот фильм должен увидеть свет. Мы поняли, что нам обязательно нужно его доделать и представить публике. И мы даже немножко деформировали. То есть в данный момент этот фильм уже не несет точно такого же посыла, какой он нес в 2020 году в ноябре. То есть он изменился, он деформировался. Собственно, благодаря тем обстоятельствам, с которыми нам пришлось всем столкнуться, как основным членам команды, за вот этот год, пока мы были разбросаны по разным странам. У каждого из нас были свои такие моменты, и у Маши, и у меня. И, в общем, это такое... Он начался в ноябре 2020-го, но получил свое второе дыхание, свою жизнь вот сейчас. Почти, в октябре 2021. Да, именно с ним мы решили дебютировать наш большой арт-проект, потому что это для нас большая история. Это то, что нас когда-то объединило, это то, что спустя год нас очень поменяло, потому что мы стали другие, революция стала другой, и мы сейчас оказались в Варшаве. То есть история у фильма такая интернациональная. Даже сейчас проект делают люди из разных стран, доделывают его, горят вместе с нами. Поэтому этот фильм заслуживает стать первым в цепочке наших арт-шорт-фильмов. Да, и что самое важное, как мне кажется, мне, как режиссеру, мне было очень важно, чтобы он оставался честным. Именно со стороны вот художественной стороны, что если я тогда чувствовала себя вот так, и его делала под такими эмоциями, такими чувствами, и когда это все поменялось, я посчитала, что это прям такой художественный долг, немножко его деформировать, чтобы он выражал именно те чувства, которые, возможно, которые испытываю я, и которые, возможно, испытывают сейчас очень много белорусов, которые находятся, да, за пределами Беларуси и не представляют вообще, когда они смогут вернуться в свою страну. Даша, вот вы сказали про тое, что калі з'ехалі ў Варшаву со сваім фільмам недапрацаваным яшчэ не было такой, настрою, скажем так, працягваць працу. Скажите вот толькі шчыра, зараз Маша нас не чуе, зробім выгляд, што яе тут няма. Калі потым Маша прыехала со сваім ужо вопытам па першым турэмным, я такая наблатыканая, да? Плюс с вопытам вот гэтага выезду праз рознымі сцежкамі з Беларусі, вот все, пра што яна прайшла, і яна вас потым прымусіла, сказала:
я зараз маю іншае бачанне. Як прадюсер я лічу, што вот нам трэба вот так там змяніць настрой, так змяніць подачу, потому что в тюрьме так не делают. Нет, абсолютно честно отвечаю, нет, такого не было, потому что уже на момент того, когда я пыталась что-то делать с этим фильмом, находясь в Варшаве, я уже тогда понимала, что он не работает именно в том контексте, в который я изначально его поставила. То есть контекст уже поменялся для меня, и даже когда я делала какие-то черновики этого фильма, он уже выглядел по-другому. И поэтому, когда приехала Маша, я это черновики ей показала, она сказала, что да, она чувствует то же самое. То есть у нас с ней абсолютно одна волна, несмотря на то, что да, у меня не было тюремного опыта, к счастью. Ты успела его пройти, успела его сбежать, да. Да, успела уехать. У меня тоже была, ну да, тоже определенная стрессовая ситуация с этим всем связанная, и каким-то магическим образом у нас все-таки соединилось вот это видение в одну картинку, и именно вот каких-то таких разногласий, да, именно в плане видения фильма у нас не возникает. Плюс Маша принимает мое видение в любом случае, то есть мы слышим друг друга как профессионалы, не только как друзья. Она чувствует, что я хочу сказать, она не пересекает какие-то мои предложения, и точно так же я стараюсь к ней прислушиваться, и если у нас случается вот такой матч чувств, то мы как-то модернизируем или как-то деформируем проект. Если вдруг у кого-то из нас есть ощущение, что нет, что-то не то, то мы все-таки стараемся найти что-то общее, потому что все равно что-то общее есть. Давайте вот людям, якія, в принципе, может быть, далёкія ад кіно, патлумачым, а што вы ўвогуле укладаеце ў слова арт? Потому что, ну вот, я, ну, больш-менш там, может быть, цікаўлюся, но я не Игорь Сукманов, я не разбираюся в этом во всем, и поэтому вот у меня одразу ассоциации с артхаузом. Вот это артхаус, и ці вот нешта іншае. Что-то вроде. Я не очень люблю вешать какие-то ярлыки на творчество. Ну да, это, наверное, ближе все-таки к артхаузу. То есть наше кино, то, что мы делаем, это не линейное повествование обычно, и оно не несет какого-то документального характера. То есть там есть какие-то отсылки на события, которые действительно происходили, но самое главное, что есть в этом кино, это именно вот чувства, эмоции. То есть ассоциации какие-то, ассоциативный ряд. То есть там нету каких-то таких прямых утверждений. Ну, то есть там достаточно прозрачно, о чем это. Там есть какие-то знакомые образы, знакомые обстоятельства, но все равно это больше о чувствах, об эмоциях. Да, то есть мы изначально себя не ставили в рамки, потому что у нас у обеих есть опыт работы с коммерческими проектами, с коммерческими структурами, где есть сценарий. Но учитывая то, что это достаточно такой экспериментальный формат кино, где есть и перформансивная часть, где есть какое-то поэтическое начало, где есть достаточно эмоциональные там перебивки кадров с крупных в общее, достаточно плотная нарезка интершумов, музыки, атмосфера, которая создается, это что-то совершенно новое, что-то не подвергающееся объяснению. Это короткие фильмы, но в каждом из них чувствуется эмоция, которую мы хотим донести. Поэтому мы, когда думали о концепции, о том, какой это жанр, мы все-таки пришли к тому, что это экспериментальное кино. Потому что когда наш гость, когда белорусы, и либо любые другие люди, которым интересно наше творчество, когда они смотрят кино, они 100% почувствуют ту энергию и эмоцию, с которой кино изначально создавалось и подавалось. Вот я, как человек далекий, может быть, от всего этого, прихожу на прогляд, я выйду з якімі пачуццямі, вот як пасля прагляда фільма Тарантино, ці вот так вот, ну, я скажу, ничего не зразумел, но хорошо. А может быть, кстати, такой вариант, потому что если человек погружен в события, которые были в Беларуси, он 100% почувствует прямые отсылки там, к тем или иным ситуациям. А если человек супер далек от того, что у нас происходило, то он просто словит правильное ощущение, правильную эмоцию, и, возможно, действительно скажет, что, ребят, я ничего не понял, но это было шедеврально. Ну, очень интересно, да. Да. Не понял, но польщен. Да. Можа быць пытанне троху так далёкае ад тэмы вот арт-праекта і, ну, фестываля, не фестываля, мерапрыемства вашего, скажем так. Вот мы назіраем, што адразу пад уздзеяннем тых падзеяў, што адбываліся ў Беларусі, былі напісаныя сотні, калі не тысячы песень, вершаў,
нават там пачалі пісаць, можа быць, больш такую сур'ёзную прозу, там Бахарэвіч нешта напісаў, выдадзена некалькі дакументальных фільмаў і нават адзін мастацкі, расійскім, правда, рэжысёрам, чамусьці ў суаўтарстве з паліттэхнолагам Віталікам Шкляровым. Тым не менш, калі я размаўляў з Ганнай Севярынец, яна сказала, што вот каб зрабіць вялікія формы с асэнсаваннем падзеяў, тое, што ў нас адбывалася, на гэта патрэбны час. А вот дакументалістам, якія працуюць у менавіта вось такім вашым эксперыментальным жанры, ім трэба час на тое, каб вот прыдумаць падачу, як это вот эксперыментальна это ўсё падаць, як это па-артхаузаўскі павернуць усё, ці вот гэта тут ім не трэба, як Льву Толстому ці Ганне Севярынец 30 гадоў, каб вот напісаць роман по падзеях. Я, наверное, склоняюсь, что нет, потому что, как мы уже несколько раз озвучили, это кино об эмоциях. Да? То есть мы, по сути, сублимируем то чувство, которое в нас возникает вот прямо сейчас, и сразу же из этого что-то делаем, то есть сразу же его выплескиваем. Там нету какого-то логического разрешения, то есть там нету окончания, там нету такого явного начала и нету такого явного окончания, то есть там больше об эмоции в моменте, что я чувствую в данный момент. И, как правило, такие формы, они не нуждаются во времени, чтобы там это все осмыслить, чтобы это там как-то подумать, в какую форму это обернуть. То есть это больше о здесь и сейчас. Я это чувствую, я это делаю. Ну, еще с точки бизнес-процессов очень важно понимать, какое видение у режиссера и какая организация у продюсера, потому что если этот жанр, это ощущение от проекта близко самому режиссеру, то это работает очень быстро. То есть если режиссер понимает специфику, если он знает, как это реализовать, и продюсер понимает, как это технически сделать, какую команду найти, да, он разделяет вайб, да, то есть атмосферу, он понимает, что будет происходить, то в целом на ежемесячный цикл, понимая, что параллельно нужно еще и работать достаточно времени, то есть даже мы там говорим неделя подготовки промоушена, да, неделя препродакшена, когда мы готовим проект, там готовим сценарий, собираем команду, потом неделя на съемку, неделя на постпродакшн. То есть это достаточно плотный режим, но учитывая то, что это шорт-фильм, учитывая то, что мы понимаем, что мы делаем, учитывая то, что у нас есть контент-план на 12 роликов, и мы понимаем, как из них приблизительно каждый можно реализовать, то это вполне реальная история. Но если это документалист, да, там наш там, коллега, который работает в специфике документального кино, то, возможно, на такой формат ему понадобится гораздо больше времени. Ну, потому что важно, чтобы был режиссер, важно, чтобы было видение и, наверное, понимание, как это работает в итоге, какой должен выйти продукт. Да вас вот як да прадюсера пытанне, наколькі вось менавіта ў такім жанры вось такія фільмы рэальна, ну, я не ведаю, браць тут у двукосці ці не браць, але вот прадаць фестывалям, прадаць гледачу. Вот наколькі гэта цікава, наколькі ёсць верагоднасць, што, скажем, фільм Дашы можа паўтарыць лёс фільма Куцілы, да прыкладу? Я, в первую очередь, как продюсер, могу сказать, что я всегда верю в себя и верю в свою команду, с которой я работаю. И я априори верю в то, что проекты, которые мы делаем, имеют успех и будут иметь успех. Второе — это наше истинное благотворительное побуждение того, что мы действительно любим то, что мы делаем, любим Беларусь. И мы вдохновляемся Беларусью настолько, что мы хотим показывать кино о Беларуси. Это патриотизм. И третий момент — это то, что повестка Беларуси в мире сейчас достаточно актуальная, и она не совсем четкая. То есть в мире люди, которые не посвящены глубоко в проблему, мало о ней понимают на самом деле. То есть они не знают о том, что людей садят за носочки, там, да, за рисунки и так далее. И мы как раз-таки хотим, помимо того, чтобы как-то действительно вот сублимировать творчество, нести его в мир с собой, да, Беларуси, но мы реально хотим показать повестку мировую о Беларуси в нашем искусстве. И я уверена на 100%, что мир это разделит, особенно фестивальная тематика, все, что касается экспериментов, чего-то нового. И то, что я вижу сейчас, получается, в итоге, это 100% что-то необычное, интересное, и то, с чего можно брать за основу какой-то новый формат кино. То есть то, на что редко соглашаются, и то, чего очень боятся. Ну, в принципе, я как бы згодны з тым, што трэба любымі магчымымі сродкамі даносіць там как бы
тое, што адбываецца ў Беларусі. Адны цікавяцца рок-музыкай, яны паслухаюць там Вольскага, там Краму ці Торбэнд і зразумеюць, што адбываецца. Другія любяць там класічную дакументалістыку, паглядзяць Куцілу. Нехта чалавек высокай такой культуры, который не плюется при слове Тарантино и только глядзіць артхаус, и он как бы не ведае, что адбываецца ў свеце ўвогуле, акрамя того, что там ему показывают артхаусныя рэжысёры. И тут раз, калі ласк. И мы. И вы. Да. Даша, давайте 12 фильмов. Да. Гэта все ваши фильмы? Да. Вот а вы одна, вот так вот здольная, целый, можно сказать. Колькі там, дарэчы, в этом самом 17 мгновений весны было там? Так само 10, там 12 серий. Ну, если говорить с точки зрения реализации, то понятное дело, что я не одна. Да? То есть в момент, когда я создаю сценарий, у меня есть идея, я записываю в концепт-план, я иногда могу показать ее, например, Маше, мы можем это вместе обсудить, она может натолкнуть меня на какую-то другую идею, которая даст новое ответвление от этой идеи, какое-то новое развитие этой идеи. И потом, когда уже происходит именно процесс реализации всего этого, понятное дело, что это не работа одного человека, это работа целой команды. Именно поэтому я верю, что у нас все будет идти очень хорошо, потому что команда очень классная, очень поддерживающая, и которая вот прям вот хватает эту идею и помогает ее реализовывать. То есть это не работа одного человека, это всегда работа команды. Несмотря на то, что я могу создать сценарий, я могу создать идею, она не реализуется, если я буду одна. То есть тут очень важна именно вот эта вот командная игра. Безумоўна, гэта не, як кажуць, ігравое кіно, якое вымагае там некага там мільённага бюджэта, тым не менш, асабліва калі табе даводзіцца раптоўна з'язджаць у іншую краіну, і ты прыязджаеш на пустое месца, і вот як рабіць, дзе знаходзілі магчымасць вот для монтажу, для агучкі, вот студыйнае, нейкае фінансаванне. Я разумею, што как бы тут продюсер вырашал все эти пытания. Ну, на самом деле, тут достаточно сложная история. Были некоторые вложения, которые нам пришлось внести самим, там некоторые организационные. Помимо этого, мы решили сделать в поддержку второго фильма, а он больше про искусство картины и галереи. Чуть позже мы, наверное, расскажем, мы анонсируем уже на премьере. Но мы решили сделать мерч, который поможет нам окупить расходы на команду, на организационные вещи, там хотя бы первого фильма. То есть, по сути, человек там может купить мерч с уникальными изображениями белорусской художницы, которая сейчас находится в Минске и под псевдонимом Иван Иванов, да, то средства, которые пойдут на средства, которые будут выручены как раз-таки с продажи мерча, они пойдут на какие-то компенсационные моменты проекта, ну, в которые мы уже вложились. Мерч достаточно интересный, там Даша вместе с художником вместе создавали эти изображения на основе арестованных картин Белгазпромбанка. Я бы хотела, чтобы, наверное, Даша немножко подробнее рассказала, как она это создавала и как они придумали эту задумку. Хорошо. Без проблем. Мерч называется «Освобожденные картины». Эта идея мне тоже пришла еще в Минске, собственно, когда эти события все происходили, когда арестовали Бабарика и когда, в общем-то, изъяли коллекцию Белгазпромбанка из музея. Моя основная задумка была в том, чтобы перерисовать некоторые картины из этой коллекции, которые изъяли, и показать, как бы они выглядели, если бы они отбывали свой срок на Крестина. Я вдохновлялась историями белорусов и историями их задержаний. То есть каждую картину я работала в коллаборации с художницей, потому что я не умею рисовать, к сожалению. И я ей просто рассказывала, как я хочу эти картины видеть, что я хочу видеть на этих картинах. И она создала просто, я считаю, очень восхитительное произведение искусства, которое вот мы, собственно, реализовали в мерче. Да, то есть история в том, что это будет второй проект, который мы будем там доснимать. Он
фактически снят уже на данном этапе, и мы будем дорабатывать его на стадии постпродакшена, но как раз-таки в поддержку и второго проекта, и в целом нашего большой серии наших роликов мы бы очень хотели, чтобы, по сути, там ребята приобретают майку, но при этом они, по сути, они донатят на проект, не то что на выручку там какую-то и на наше финансовое благополучие, а на реализацию проекта. Ну и помимо этого, конечно же, возможно, фестивали, возможность того, чтобы, получая призовые места на фестивалях, получить либо финансирование, либо финансы на, там, допустим, съемку полного метра, потому что у нас есть амбиции снимать также и полный метр на основе тех шорт-фильмов, что есть. И также я хочу сказать отдельное слово благодарности также Белорусскому молодежному хабу, потому что информационная поддержка, которую нам оказали ребята, она просто колоссальная, и, по сути, наш проект делается в партнерстве продакшена Мара, то есть меня и Даши, в партнерстве с Белорусским молодежным хабом. Вот, потому что очень часто на мероприятиях мы вместе встречаемся, нас ребята приглашают, мы рассказываем о проекте, который, по сути, только-только родился, и поэтому мы хотим еще отдельно поблагодарить ребят за помощь. Дарэчы, добра, што ўзгадалі беларускі моладзевы хаб, апроч таго, што ён там інфармацыйна вас падтрымаў, вот якую яшчэ падтрымку там маглі вам яны аказаць? Ну вот я и говорю о том, что мы сейчас выступаем в коллаборации на встречах разных там белорусов, музыкантов и так далее, и мы, во-первых, презентуем проект, рассказываем о его сути, рассказываем о первом ролике, рассказываем о создании второго шорт-фильма, и мы продаем мерч на мероприятиях для того, чтобы, гости приходят, им интересно, есть также иностранцы, которые потом рассказывают. То есть таким образом мы не только создаем какую-то информационную поддержку вокруг проекта, мы также можем продавать мерч, знакомиться с белорусами, и помимо этого, по сути, наш бренд уникальный, которого нет нигде, носят люди там из разных стран, приезжая сюда, либо живя здесь, либо уезжая снова в Беларусь. Но такого нет нигде, это только наш продукт, и мы очень счастливы, что человек, купивший мерч, может рассказывать о том, что это глобальная задумка, и это не просто майки. Ну да, такой явной финансовой поддержки у нас нет. То есть у нас нету какого-то стабильного финансовой какой-то поддержки. Даша, можна да цябе яшчэ вот як да рэжысёра, скажу, вот, все ж таки да падзеяў 20-го года у Беларусі, такое незалежнае кіно, со скрипом, с проблемами, но рабілася, люди могли нешта здымаць, знаходзілі там грошы, здымалі, спокойно працавалі, там некие там документалисты ходили по улицам там с камерой и поздымали себе кадрыки там некие, там все это такое. На сёння увогуле вот нейкая такая незалежная, свободная творчасць менавіта у сістэме кіно, там будь то документалистика, ці не документалистика, и оно магчымае? Честно говоря, я никогда не чувствовала художественной свободы в Беларуси. То есть я, возможно, так оно и происходило, да, но у меня никогда не было ощущения, что я могу снимать все, что я хочу, что я могу свободно ходить по улицам, что-то снимать и не объяснять при этом, что я снимаю. То есть насколько, вот, например, в 2019 году я снимала свой первый короткометражный фильм, и уже тогда, чтобы снимать, например, на улице, мне требовалось разрешение Мингорисполкома. То есть я должна была писать сценарный план, сценарий, я должна была это все им выслать, они должны были это утвердить и дать мне разрешение, где конкретно я имею право это снимать. То есть единственное исключение было, если я снимала на каких-то частных территориях, я там могла договариваться конкретно уже с теми, кому эти территории принадлежат. То есть такой конкретной свободы я не чувствовала никогда. Мне всегда казалось, что я под какой-то цензурой нахожусь, и у меня всегда был такой страх внутри сидел, что вот я снимаю кино об одном, но я вот прям вижу, как между строк можно найти что-то антиполитическое, что-то здесь может быть таким экстремистским. Я разумею, когда там выходишь вот с такой камерой, она там будет не как вот раней, а вот такой, это одно. Но зараз же вот техника, на такие камеры, и я не ведаю, пиратов Карибского моря здымаюць. Ну да.
Вот, а с такой камерой, ну, вышел, ну, там эти вот ребята в погонах, которые вот только год тому приехали из какой-нибудь Калинковича, ну, много они там разбираются. Хожу, фотографирую себе. Но все равно это вмешательство в творческий процесс, да, когда они там подходят, что-то спрашивают, от тебя что-то требуют, покажите разрешение, покажите то, покажите сё, хотя у вас, по сути, очень маленькое пространство, то есть вы никому не мешаете, ни пешеходам, ни машинам, никому. Стоите, снимаете, но все равно были случаи, да, когда подходили и спрашивали, покажите разрешение, что вы имеете право здесь снимать, а что вы здесь снимаете. То есть 1001 вопрос, что ты делаешь, это все в момент того, как ты это снимаешь, и это было, конечно, не очень комфортно, но сейчас мне вообще кажется без вариантов. Ну, то есть я понимаю, что там что-то явно снимается в Беларуси сейчас, но... Ну, Беларусь фильм, да. Ну, почему? Рекламный рынок живет прекрасно. Ну, рекламный рынок, да, но я имею в виду... Думаете, прекрасно? Думаю, знаю. Но именно вот такое независимое кино, мне мне сложно представить, чтобы оно сейчас как-то вот комфортно существовало, чтобы люди, которые его делают, чувствовали себя свободно и не оглядывались каждые 3 секунды, что там, кто там идет. Добра, давайте да таких больш канкрэтных і прагматычных рэчаў. Мы шмат гаворым пра ваш арт-праект Revolution, пра паказы фільмаў, але тым не менш, вось вы так вельмі здзівіліся: ой, вы пра нас даведаліся, вот, але я ведаю, што сапраўды будзе паказ. Пакуль што паказ, ну, так бы мовіць, закрыты там для журналістаў. А ўвогуле плануецца нейкі там больш шырокі паказ. Там я, конечно, не разлічваю, что там это будзе показываться адразу сходу там у палацы навукі і культуры ў Варшаве, але тым не менш нешта ёсць там для массового глядача. Конечно, но учитывая то, что мы делаем проект в очень короткие сроки, и наша концепция ежемесячно, там, 23 числа в 23:34 показывает премьеру нового фильма в соцсетях, мы сейчас находимся в очень плотном нон-стоп режиме с параллельной там доработкой нашего первого фильма, с параллельной премьерой, созданием сайта, планированием следующих проектов. Мы просто физически пока не совсем можем заниматься раскруткой проекта, поэтому я и говорю о том, что, ну, можно сказать, вы первые СМИ, которые пригласили нас на официальную там презентацию проекта, и мы очень благодарны, потому что вы нас, по сути, выдернули из такого творческого бизнес-процесса и дали возможность рассказать полноценно впервые рассказать о проекте. Вот, поэтому, предвосхищая какие-то и ваши вопросы, и вопросы наших там соратников и наших друзей, могу сказать, что 100% будем показывать фильмы и повезем их на фестивали, и что-нибудь придумаем классное в формате ивента здесь, в Варшаве, для того, чтобы просто белорусы пришли, кайфанули, посмотрели, загрузились, потом разгрузились, потом поверили в себя, в нас и ушли с прекрасными знакомствами. Вот адразу бачная рэкламіста. Вот, сказала фактычна слоган, на які можна браць Еўрарадыё. Вы першая СМИ. На этом можно как бы... Ну, правда. Таким чынам, яшчэ раз, потому что вось і пытаются наши слухачы-гледачы, глядач под ником Максим пытается: прывітанне, а фильмы можно будзе паглядзець у інтэрнэце. Таким чынам, яшчэ раз, так, для тых, як это у нас кажуць, что журналист мусіць написать тэкст так, каб зразумеў самы тупой рэдактор. Вот, чтобы зразумелі ўсе конкретно, калі сядаць, дзе ўключаць, якую кнопку націскаць. Первый проект официально в интернете выйдет 23 октября в 23:34 по белорусскому времени. У нас в Варшаве это 22:34 на всех официальных площадках проекта. Это YouTube, это Instagram, это Facebook, Одноклассники, ВКонтакте и вроде бы все. Ну, добра, каб мне не заблукаць у этих гушчах Ютуба, что мне трэба набраць? Мне трэба там набраць Revolution, там ці што, ці написать Даша и Маша? Нет, мы все-таки промим наше кино. Нужно ввести арт-проект Revolution, арт-проект на английском Revolution, и там уже появится промо нашего первого фильма. Промо — это маленькая версия, короткая, на 15 секунд. Или еще проще, можно начать с Instagram, потому что там есть прямая ссылка на YouTube, но в Инстаграме просто, мне кажется, чуть-чуть быстрее можно это все найти. Наш Инстаграм называется Belarusian, с одной S, .revolution. Там у нас уже есть промо, есть ссылка прямая на YouTube, на которую можно подписаться. Кстати, да. Первый фильм называется 0908. Да, и 23 октября в 23:34
мы будем ждать наших зрителей. По вялікаму рахунку атрымліваецца, што праект на год, як мінімум. Да. Так, Калі так. кожны месяц гэта по одному фільму, 12 фільмаў. Так, Да. так, все правильно. Это цикл из 12 роликов, по крайней мере, первый. И последним из проектов мы очень хотим прям максимально вложиться в его создание и сделать прям полноценный шорт-муви, уже художественный, который будет называться «Ева». Вот. Пока что рассказывать подробности не будем, это достаточно. Ну вот так вот, как-то вот нечаканный такой поворот. Да, Revolution и потом Ева. Ева Люшин. Ага. Вот. Вот пригласите нас еще раз, через месяц расскажем вам немножко подробнее. Ну что ж, как говорится, сам виноват, запросил, напросился, так что праз месяц чакаю вас изноўку ў студыі Еўрарадыё. Яшчэ раз нагадаю, што ну фактычна раз на месяц можна будзе глядзець новы фільм, які будуць у межах свайго арт-праекта Revolution рабіць рэжысёрка Даша Брыян і прадюсерка Марыя Крук. Дзякуй вялікі. Зміцер Лукашук быў для вас у сённяшнім эфіры са студыі Еўрарадыё. Дзякуй. Спасибо вам большое.